Готово. Дальше. Вот, открывается. Наконец-то. Какие необычные вещи. Они из Греции. Но зачем они здесь? Это иллюзия из-за артефакта. И из-за тебя? Необычная маска. Я сорвала с адептов культа немало таких масок. Даже зная, что это иллюзии, видеть что-то из... Дома? У меня нет дома. Давно уже нет. Все из-за этого. Забирай. Признай, вместе мы хороши. Да, с тобой вполне можно иметь дело. Только подчиняться не умеешь. Не суди так строго. Мне не доводилось иметь дело с людьми уже... И не помню, сколько лет. Грустно, наверное. Бывает. Иногда. Но такой уж мне выпал жребий. Что ж, я пойду. Мне лучше нигде не оставаться надолго. Спасибо за помощь. Правда. Стой. У нас принято праздновать победу. А раз ты все же помогла,
Почему бы не выпить со мной? Я не уверена. Вообще, мне не стоит мозолить глаза другим людям. Если все как следует выпьют, никто тебя и не заметит. Ладно. Хуже не будет, да? Разве что твоей голове поутру, если веселье удастся. Жди меня в Килтараглине, в длинном доме. До встречи. Ты. Ну что, выпьем? Да, пойдем внутрь. Что не так? Там так много народу. А я давненько не была на пирах. Похоже, я... волнуюсь. Ну, ты ведь не одна туда идешь. Я же с тобой. Что ж, ты прав. Пошли в дом. Ладно. Ну, я готова выпить, а ты как? Всегда хотела выпить меду. Вряд ли он хуже, чем вино Марвеса. Эйвер, давай выясним, кто кого перепьет, и решим, кто тут настоящий викинг. Слюну утри. Шоу!
Ты же зеленее. Мед пить ты умеешь. Но если б мы пили вино, я бы победила. Что? Вино пустяк. Вино Маркуса не пустяк. От его пойла сам прокраска сходит. Маркус? Кто это? Старый друг, делавший ужасное вино. Млака, ты правда пьяна? Болтаешь не весь что. Не, это по-гречески. Малака. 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 Да-да, именно. А давай я научу. Жених и невеста здесь. А ты что, думала, все эти люди пришли воздать нам хвалу за спасение? Идем, повеселимся с ними. Матту каупу сети за фрими за хейдар. Я тебя люблю! Ну как, поможем невесте, чтоб к ней не приставал этот болван? То есть этот Малака? Точно! Между прочим, даже два раза. Нам не привыкать. О, это ты! Спасибо, что вразумил меня у заводи фей. Иначе я бы не попала на свадьбу своей доченьки. Это ведь вы, герои, что спасли остров и нашу свадьбу. Моей заслуги тут больше. Ну да. Мы будем рады, если вы скажете речь на нашей свадьбе. Мы едва знаем вас. Что же мы скажем? Но благодаря вашим подвигам нашу свадьбу запомнят. Потешьте нас рассказом. Я б не отказалась. Что скажешь, Эйвор? Ладно. Но раз от нас хотят одну речь на двоих, Кассандра, сделаем ее интересней. Что ты предлагаешь? Флютинг, состязание умов. А, я еще не пробовала. Но, знай, я состязалась в остроумии с философами. Хватит хвастать, покажи себя.
В напрасный Эйвор не вступает спор. И вместо «здравствуй» в голову топор. Сперва между нами вспыхнула вражда. Зато теперь мы не разлей вода. Для доверия не речи нужны, а дела. Но в битвах себя показать я смогла. Лед в сердце норвежца сумев растопить. Пожалуй, промашки ее я прощу, так и быть. Я думала, что будет лучше. Силы мы объединили, наш союз принес плоды. Побороли мы проклятие Ска, избавив от беды. А жениху с невестой хотим мы пожелать... Пусть любви невзгоды не смогут помешать. Как чудесно! Теперь все точно запомнят наш праздник. Давненько на меня не смотрело столько людей. И как оно? Необычайно знакомо. Спасибо за приглашение. Не за что. Нет, есть. Спасибо. Мне это было нужно. Кто б знал, как сильно. Эдит, ты приехала на свадьбу? Конечно. Невеста моя сестра. И хочу поблагодарить. Без твоей помощи моему народу не было бы и праздника. Заслуга не только моя. Мне помогли. Да, ведь эта Валка указала тебе путь. Она не ошиблась? Ваши пути с этой Рандви, правда, разошлись? Нет, Рандви вовсе не было на острове. Что ж, даже Валка может ошибаться. Хорошо, что тебе не пришлось потерять подругу. Незабываемая ночь.